В этом видео вы увидите, как я делал камин из простых картонных коробок. Пока вы не сделаете свой выбор определенной главной цели в жизни и не запишите его, а затем поместите в такое место, где сможете видеть каждое утро вставая и каждый вечер ложась. Знайте, чего вы хотите, когда хотите, почему хотите и как вы намерены этого достичь. Вот такой камин сейчас получается. Посмотрим, как с обратной стороны выглядит на данный момент. Сейчас я собираюсь обрезать здесь, чтобы ровная была стеночка. Ну вот, камин почти готов. Осталось приклеить кирпичики и после этого покрасить камин.